собой закрою. Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам бегал так упрямо. Если бы не твой милый голосок, я бы упал. इस खंजर से तूने मार दो। फिलहाल तुम्हारे पास बचने का बस यही मौका है। В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа, и все твои обещания